уважаемые члены жюри! Я Петрова Анжелина, ученица 6 класса Болстингарской гимназии. К вашему рассмотрению предлагается исследовательская работа на тему проблемы сохранения эндемичных растений из биогономика якутского в условиях высокой патогенной нагрузки. Сохранение любого вида растений – это очень важная проблема. Если это эндемичная вида, то вдвойне важная проблема. Из актуальности и цель моей работы – изучение морфофизиологических особенностей биогономика якутского и определение путей сохранения в естественной среде. Из специальной цели вытекают следующие задачи. При проведении работы мы использовали данные методики. Данные исследования поможет сохранить эндемичные растения из биогономика якутского в естественной среде. Вот систематическое положение данного вида растений. Это тмоглетие травянистые растения, которые обитают в скалистом склоне. Нами выявлено 4 точки произрастания из биогономика якутского. Здесь, где крестом когда-то рос биогономик якутский, но сейчас он там не растет. А здесь, где круг, мы туда пересадили биогономик якутский на восточный склон. Антогенез биогономика якутского делится на 4 части. С 3-го года начинается дихотомическое отделение куста, что дает нам определить возраст. В 7-8 лет цветение. Сходная популяция биогономика якутского показывает, что в основном растут больше взрослых особей. Фенологическое наблюдение мы провели по методике Беглина. Как выяснилось, вегетативный рост начинается во второй декаде мая, заканчивая в середине сентября. Чтобы понять, где биогономик растет лучше, мы посадили его в теплице, в сильных условиях и на грядке. Как выяснилось, в теплице все начинается плюс-минус недели раньше, через в естественных условиях и на грядке. А в естественных условиях и на грядке разница 2-3 дня. Но плодоношение в теплице шло на неделю раньше. Обратите внимание на эту диаграмму. С каждым годом количество побегов увеличивается. Эта диаграмма показывает полувозрастное состояние. Здесь 3 популяции. Новая популяция исходно молодая, у нее цветет 1/3. За 5 лет произошло расширение ареала границ вниз по уклону 95 см, по вертикали 20 см. Мы пересадили биогономик якутский на восточный склон, но как выяснилось, что на восточном склоне он растет хуже, чем на юго-западном. Также мы посадили биогономик якутский в комнатных условиях при разных освещениях, температуре и влажности. Как выяснилось, что на данном растении повышенная влажность почвы влияет на рост отрицательно. Температура роста от 18 до 30 градусов тепла. В составе фитоценоза входит пресекция растений. На исследованных участках процент покрытия составляет 20-30%. Процент покрытия определяли позже на эту выбор. Скорость семян хорошая. С одного растения можно собрать от 50 до 130 семян. Размер семян варьирует от 2,5 до 3 мм. Масса всего семян приводится на 4-6 день. Итак, переходим к заключению. Результаты исследования показывают, что в окрестностях поселка Сангар популяция змееголовника якутского не удовлетворительна. Основные причины снижения численности. Змееголовник якутский сильно испытывает антропогенное влияние, у него низкая конкурентоспособность. Наши предлагаем меры по охране змееголовника якутского. Наряду с охраной данного вида растений может стать в природе, может быть действительно способом выращивания в культуре, что возможно сохранить генофонд данного вида растений. Спасибо за внимание.